Всем привет, дорогие друзья! Бритье, бритье, бритье. Из названия фильма наверняка вы уже узнали, чем мы сегодня будем бриться. Я лишь делаю акцент на том, чего не будет на крупном плане. Первое, автошейвом сегодня будет Веледа. Веледа — это всегда беспроигрышный случай. Во-первых, кожа она такое, знаете, достаточно лояльная. Во-вторых, немцы, они в Африке немцы, они там какие-то штуки свои мутят. То ли там из хоботков эдельвейсов там, или вот этих вот там калибри, которые летают, или кто там у них там. Что-то там такое есть, которое всегда доставляет удовольствие. И обалденная классная штука. Вообще хорошая, конечно. Ну и про тубус я еще не сказал. Мужской материк свою продукцию такого хорошего, такой, ну скажем так, не хорошего, а экстра класса поставляет в тубах. Ну вот и все, я начинаю готовиться, вы на крупный план и догоняйте. Станком сегодня будет вот это необычное создание от компании Merkur Zolingen, которое появилось у нас благодаря опасной бритве РФ. Называется он Merkur Zolingen 43C. Посмотрите, какая голова. У Золингенов 3 типа голов. Закрытая, открытая и косорез. Все, ребята, других голов нет. Здесь разница лишь в том, что, во-первых, это самый тяжелый станок, как обещают, это будет где-то в районе 150 грамм, что мы сейчас проверим, плюс крепление, посмотрите какое. Вот здесь вот крутится штучка специальная и снимается верхняя голова. Это двухсоставной станок. Отличий от всех остальных закрытых у него нет никаких. Давайте вначале его прогоним по антропометрическим данным. 149 грамм. Ну, погрешность весов 150, скорее всего, так оно и есть. Длина ручки 100 миллиметров. Неплохо. Ну, голову измерять, ребята, стандартная голова 42 миллиметра на 24. Станок приходит стандартный для Золингена в коробочке, все плотно, надежно. Там есть инструкция, но инструкция не для станка, она общая для компании. Вся необходимая информация, конечно же, присутствует, как и пробное лезвие было. С приглашением, видимо, побриться именно на нем. Ребят, вот за комплектные лезвия я у Золингенов сталкивался, они достаточно хорошие. Вопреки всеобщему мнению, ну да, часто бывает в наборах, что комплектное лезвие, того же Роквелла, например, 9 из 10 людям оно не нравится. Я одного только человека знаю, которому зашло роквелловское. И почему-то нет охоты пробовать именно это. Вы уж простите меня, пожалуйста. А вот есть дикое непреодолимое желание поставить жилет Silver Blue. Мне эти лезвия всегда нравились и не переставали никогда нравиться. Несмотря на то, что оно один раз хоженое, мне кажется, что оно сейчас здесь будет в кассу. Так. Ну, несмотря на необычность размеров и подход к этому процессу, в принципе, вставлять-то лезвие было совершенно нетрудно. Вот такого красавчика мы сегодня и запустим. Помазок хлопцы очень хотелось, но очень хотелось взять малышика вот с такой короткой ручкой. Он мне понравился больше всех, но все-таки решил по своей старой доброй привычке оставить самое вкусное на потом. А сегодня пойдет ничуть не менее, не худше дубовой. Здесь ручка просто побольше. Он, понимаете, тут на уровне имха.
Зашло, не зашло, нравится, не нравится. Это тоже хороший, тоже классный, все зашибись. Тот просто, знаете, как вот сучонок вот такой под жабры залез и там сидит, все, я пристроился, я дома, все. Он даже слов не говорил, понравился. А вот этот тоже хорош, тоже зашибись, но он как тот не понравился. Хотя, в принципе, сами же понимаете, это все на интуитивном уровне. Здесь нет ничего такого, чтобы не могло не понравиться. Начиная от самого узла, вот посмотрите, ну, я вижу здесь 25 миллиметров, высота 55, и высота самой ручки где-то, похоже, под 80 миллиметров. Ручка сделана из дуба. Несмотря на то, что дуб я привык считать и твердым, и тяжелым деревом, визуально помазок даже на 60 грамм не тянет. О, чуть-чуть я ошибся, 64 грамма. Все-таки я к вещам потяжелее стал привыкать. Это, наверное, знаете, какая-то такая тенденция пошла. Качество изготовления, ребята, просто сногсшибательное. Посмотрите, какой он этот дуб. Здесь нет того перламутра, того янтаря, который есть на тех ручках. Но все равно, знаете, это вот как хорошая, дорогая мебель. Что-то вот такое вот. Прям, ну, молодцы, ребята, конечно. Форма и размеры. Размеры 70 миллиметров, это, ну, козе понятно, вы в чаше в любой практически сможете работать на ура. Это во-первых. Во-вторых, вот эта нижняя часть, обратите внимание, какая она небольшая. Каждый раз, когда я ставил, он у меня чуть-чуть покачивался. Я уже решил было расстроиться, но после того, как взял его в руку, мои расстройства все улетучились, потому что, обратите внимание, вписывается. Просто как лекалом слезали с пальца. Это эргономика, парни. Каждый раз, когда вы вот так вот будете держать, вам будет не напряжно, вам будет удобно и вам будет по кайфу. Супер, супер. Ну, так ли это на самом деле? Сегодня пойдем поработаем, помашем, попробуем. Ну, а узел по упругости ничем не отличается от своих собратьев. Такой же матерый, зараза. Ничего с него не сыпется. Все они уже подготовлены. Я уже на 3 раза каждым из них все сбил. Кабанятинкой, собачатинкой, да, пахло маленько шинелькой. Ну, знаете, самый-самый такой децл. Практически запаха нет. Вот сейчас на сухую от него, кроме как мылом, я про раза работал, больше ничем не пахнет. То есть в этом плане, конечно же, не приберешься. В моем понимании это изделие, ну, высшей квалификации. Ну, скажем так, не высшей в том, который принято у помазков говорить, потому что есть помазки и за 100, 200, и за 300, и за 400 баксов, а высшей в смысле необходимо достаточной. Потому что есть классные помазки и за 50 баксов, а есть и за 450 какашки. То есть вот в обычной нормальной ценовой категории я считаю, что это вот достойное, годное изделие. А мыло у нас будет, ребята, сегодня формула Т от команды VSWSP. Америка, сделана в Аризоне, вот в этом городе Чандлер, по-моему. Я так и не понял, кто это сделает. То ли это компания ВСП, то ли это еще кто-то. Вот, парни, кто в курсе, просветите, пожалуйста. Я знаю точно, что люди стремились сделать какое-то супер-пупер мыло. Именно поэтому и назвали формула Т, потому что в Америке Фор Т, по аналогии с Фордом Т, Фор Т самая такая народная популярная модель, вот они здесь Т и приписали. На самом ли деле это такое роскошное, обалденное мыло? Сегодня мы с вами будем проверять, но у людей, которые создавали вот это жировое, именно такая задача и стояла. Запах барбаршаповский, веселый. Но что касается вот Шибатор и Тау, ну, в принципе, да, они должны увлажнять. Посмотрим, поработаем. Пока интересно, пока здорово. И это мыло у нас сегодня, ребята, благодаря Александру. Это предпоследнее мыло. Там еще осталось Виндер от DR Harris в деревянной коробке. Напишите в комментариях, если вам интересно, я его покажу. Если нет, ну на нет и сюда нет. Почему спрашиваю? Да потому что DR Harris'ов у нас уже как бы было немало, поэтому лишний раз вас этим перегружать, а других как бы вещей на обзор-то тоже навалом. Поэтому ваше мнение. Если да, показываю. Если нет, собираю коробку и отношу Оксане уже все. И на этом Сашкина все закончится. Вот как-то вот так вот. Чаша, в которой сегодня будем работать, представлена мужским материком, как и помазок, хлопцы. Что особенного в этой чаше? Несколько вещей, которые я хотел бы отметить. Во-первых, это хват. Удобно держать. Прям вообще супер. Хорошо. По моей руке.
Во-вторых, это диаметр чаши 12 сантиметров. Достаточно удобный, компактный, хороший. Глубина 6,5 сантиметров. Плюс ко всему, посмотрите внутри, какие вот эти вот пупырышки, они призваны генерировать вашу пену. Без фанатизма. Нет ничего такого, чтобы тут, знаете, вот как иногда бывает, нафигачат, там потом из этих щелей задолбаешься мыло выскабливать, и там еще полкилограмма остается. Нет. Здесь просто вот такие вот ровненькие пупырышки. Ну и последняя особенность, пожалуй, которую я хотел бы отметить, это, наверное, материал, из которого эта чаша сделана. Она, хлопцы, фарфоровая. Вот смотрите. Да, да. Кто-то кофе хлебает, кто-то чаи пьет. А вот мы с вами имеем возможность из фарфоровых чаш пену взбивать. И вот такая вот красавица. Есть нескольких расцветок. Вот это вот я что-то забыл. Сейчас, наверное, все-таки вот при монтаже посмотрю, как называется, напишу. Ну, вот у меня была Марс, отдал, ни капли не жалею, но воспоминания теплые остались. Обалденная чаша. Это как-то по-другому называется. С таким вот, видите, как-то серебром по-черному раскиданным. С автошейвом, хлопцы, пшик. Так, давайте посмотрим, может быть, у Иночки что-то есть. Что-то я протупил эту позицию. Инину коробку открывать, ребята, это вообще, вот знаете, полное ощущение, что девушка открыла какую-то новую нычку. Потому что те плеяды запахов, которые на меня вывалились, я у нее раньше... Вот, смотрите, какая прелесть. Жена у меня, когда смотрела на все это что? Я говорю, вот на обзор мое. Я говорю, все, понял, базара нет. То есть вот у Ины какой-то новый аншлаг, она какие-то новые вещи стала делать, прям интригует и интересно. Просто по кайфу. И запахи просто бомбические. Так, это кто такой? Так, проще здесь, это пришеев, нет, не то. Так, это кто? Нет, не то. Так, это для бритья тоже бомбезно пахнет. Кстати, Иванова у меня его тоже забрала уже нафиг. Это натуральное мыло. Ну, вот посмотрите, как человек упаковывает. Это все, это законченное изделие. Взял, купил, подарил, и стыдно не будет. Блин, автошейва нету. Ладно, что-нибудь найду. Ага, вот этим, ребята, раз уже за Ину заговорили, не могу не похвастаться. Вот смотрите, человек озаботился. Прошу... спешу опередить ваш вопрос. Это не один большой кусок. Ребята, это Байрум. Мыло Байрум, от которого я фанатею. Ина, огромное тебе спасибо, что не пожалела, вот столько прислала. Ребята, вот знаете, вот тут запах, за который вот говорят, что можно родину продать. Я его просто обожаю. Козе понятно, что это не Байрум. Это не тот Байрум, который принято считать Байрумом. Ну, ребята, какой он офигительный. Это просто... это вот так вот, знаешь, как серпом паян. Пух, и все. И все, и курочка пропала, коготок увяз. Офигеть. Просто офигеть. Инна, вот за эти куски, вот была б рядом, расцеловал бы и прям расчмокал бы, если б Лариска не видела во все щечки. Вещь, обалденная вещь. Парни, кто не пробовал, попробуйте. Это бомбезная, офигительная штука. Вот и автошейв бы, вот если бы такой был, и если бы мыло такое было, это прям, это да. Так, все, это запах, он действует не на разум, я его убираю нафиг, потому что долго еще могу говорить, а автошейв найду по ходу пьесы. Все, ребята, пошли бриться. Помазочек замочен. Ребята, здесь не чистый барбершоп. Да, он, несомненно, присутствует, но плюс ко всему, я бы тут сказал, еще есть что-то звонкое такое, знаете, которое выбивается из общей канвы барбершопов и, как бы, знаете, что-то пляжно-малибушное, что-то вот такое. Запах прикольный, он не портит все это, но, тем не менее, не чистый барбершоп. Небольшое количество так бодренько отозвалось. Я не знаю, там видно, не видно. Ну, пенка-то уже прет хорошо. Уже заранее можно прогнозировать, что здесь, скорее всего, будет все как надо. Это только по пришейву понятно. Так, убираем лишнее. Несмотря на то, что мыло твердое, я думаю, что это сейчас не пригодится. Но смотрите, что происходит. Просто
Просто офигеть, что происходит. Я не знаю, есть ли смысл комментировать помазок, потому что это тот же самый мужской материк. Ну, работает он достаточно информативно. Так, микрофон проверил, работает, не работает. Набирает, ну, как дурмашина. Он сразу во все стороны прет. Для того, чтобы он быстрее изнутри пропитался, я его сейчас расплющил, как совраску. Дайте-ка вот то, что собрал, уберу в чашу. Не будь сегодня чаши от мужского материка, я бы сразу на лицо пошел. Мне бы вот так вот, наверное, даже интереснее было бы. Но у нас чаша, поэтому попробуем с ней поработать. Несмотря на то, что помазок превышает своими размерами саму вот эту чашечку, все-таки да, все-таки нормально. Так, пока больше насиловать не буду. Я думаю, что давайте на этом остановимся. Если я вдруг не прав и не добрал, то мы всегда сможем это сделать снова. Так, первый косяк чаши выпал. Если у вас руки умыли, помойте, потому что будет скользить. Вот, а теперь нормально. Давайте посмотрим, что у нас тут. И, кстати, ручка тоже не критична, но чуть-чуть проскальзывает. Дуб, мать его. Ну, смотрите, что происходит. Здесь сразу же несколько вариантов можно отметить. Первое – это работа самой чаши. Второе – обалденное мыло. По пенопроизводству, по крайней мере, это точно можно уже сказать. Ну и сам помазок. Посмотрите, он уже полностью проникся сутью момента, пропитался практически уже до корнев. Но стоит-то он уже давно. Ой, ну-ка. Вот ты мой сладкий. И тоже залипает. Хлопцы, я считаю, что вот этого вполне достаточно. Пошли бриться. Хорошо. Так. Формулу Т перевернем. В чаше сейчас вообще ничего не набираю. Вот что было в помазке, вот то и в путь, то и поехали. Псинка еще попахивает маленько. Ну вот если сравнивать с «Зенитом» 506, здесь больше деликатности. Все-таки 506 «Зенит» он маленечко погрубее. И вот то, что вот раньше я воспринимал, что вот это вот массажное, там этого чуть-чуть, пускай не намного, ну процентов на 10-15, не больше 20, но больше. Здесь больше деликатности. Тут, наверное, речь будет не о том, что лучше или что хуже. Тут, наверное, будет речь идти о том, кому что нравится. То есть вот, если вам нравится это, надо смотреть на это. Если нравится это, то на это. Ну и да, конечно, яки тоже совсем чуть-чуть, но пускай не намного. В пределах там 10-15% где-то, но не дотягивает. Вот не деликатностью, пожалуй, что все-таки упругостью. Вот набей яки свой помазок вот на эти 10-15% побольше. Пена, смотрите, как хорошо легла. Ну прямо песня. Ручка скользить перестала, дубовая. Ну и наш толстыш красавец. Было время, меня тяжелые станки, ой, как пугали. Я помню первый раз, когда 120-граммовый инструмент взял в руки. Как им работать нужно? Это банки можно качать. А сейчас нет. Сейчас почему-то так вот все складывается, что оно мне все ближе, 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 ближе. Так, ну, поехали. В натуре грейдер. Все, что нужно, это просто его отпустил, он и съехал вниз. Ну, с жилетом-то я, наверное, все-таки поминдальничал. Надо было что-то поострее, или персону, или фезер ставить.
Неплохо. Ну да, это стандартная закрытая голова. Все изменения только в ручке. Что-то, наверное, водички-то добавлю. Угу. Помазок работает во всех режимах, совершенно не напряжно. Длина ручки, я думаю, это все-таки будет иметь в большей степени отношение к работе в чаше. Потому что по лицу обалденно. Если у вас нет чаши и вы не планируете работать в чаше, вам вполне себе и короткая подойдет. Если вы работаете с чашей часто или всегда, ну, конечно, длинная ручка. Лялечка. Ну, не знаю, насколько оправданы дифирамбы в пользу этого мыла, но пока, в принципе-то, неплохо. Да что ты... Благодаря тому, что микрофон перенес в другое место, я думаю, сейчас особенно хорошо слышали, как работает вот эта голова, как проходит. Информативно, четко, ясно. И я даже скучаю, потому что что-то чуточку более острого не поставил. Потому что хотелось бы, знаете, чтобы так вообще так... Вот чтобы такое было. Оно и так есть, но оно больно деликатно как-то, знаете, вот там, ну, как-то вот... Шибко деликатно. Нормальное мыло. Каждый раз, когда выхожу вот на эту вот под носогубную вот эту часть,
если станок уже забит пеной, я его споласкиваю, потому что когда вот в обрат идешь против шерсти, вот эта пена, она нодры запечатывает, ну и не камильфо, конечно. Обалдеть. Отличное, хорошее бритье. Ну, в принципе, что тут обалдеть, это закономерный результат. Так, подбривка. А с чем мы уходим на подбривку? Ну вот смотрите, это все, что осталось в чаше. Даже если я чуть-чуть вытащу, но он там еще, смотрите, сколько остается. Вот у нас что на помазке, не оседает пока ничего. Усья такие же бодрые. Если помазок отжать, то глядите что. Бодрый стоячок на 3, на 6, на 3, на 9. Ну, тоже хорошо остается. Нормально его. Ну, это много мы набрали. Даже чересчур. Кто виноват? Ну, во-первых, конечно, я. Во-вторых, я думаю, что еще и сам помазок. Чаша нет, не виновата. Ну, она что в чем-то. А вот помазок, да, слишком он много взял, и я не успел опомниться. То есть надо было вот в будущем, если бы у меня этот помазок оставался, я бы прекрасно понимал, что он хорошо собирает, и слишком много бы я там не елозил. Вот этот момент нужно было бы отслеживать. Ну и плюс генерирует, конечно. Видите, сколько он себе схомячил. То есть он получается как пенотанкер. Вот он через все бритье в своих баках мне эту пену и притаранил. Вот она, пожалуйста. Не, ну куда с добром, это много. Все. Автошейф. Фух, хорошо. Каждый раз, когда после бритья ныряешь в салфетку с теплым компрессом, хотя не спорю, конечно, можно и льдом, можно и холодным, но с теплым компрессом, получаешь все то же самое, что от холодной, но ну и так хорошо. Beautiful. Beautiful. Но не без греха, но об этом чуточку позже. Ну и наша Веледа. Ну, по-моему, не только из пестиков этих эльфов или эдельвейсов или чего там в Альпах есть.
Там есть что-то еще. Ребят, природно-травянистая составляющая настолько сильна, и так она чувствуется, что такое ощущение, что я сам в этом эдельвейсе сижу, свесил ножки, блядь, и мне вот этим колокольчиком, который там есть по башке, блядь, нюхай, сука, нюхай. Вот такой вкус, прям, понимаете, как будто ты там уже на Альпах, вот прям вообще офигеть. И при всем при том про горные кручи-то не забыли. Как пахнет снег, как пахнет чистый воздух, как пахнет снежная синева. Когда вы смотрите на снег, а он не какой-то там белый, такой все видели. А знаете, и синий аж такой, аж прям с фиолетовым. Это вообще вышаг, это вообще бомба. Как это пахнет? Вот так это пахнет, ребята. Как это вкусно. Это автошейв, за который всегда можно подписаться и за который никогда не будет стыдно. Здесь, на мой взгляд, в принципе-то, ну, все сбалансировано. Так, иди сюда. Ах ты! Ядрит твою налево. И продирает-то по-альпийски. Знаете, так вначале как куснула, а потом так, знаете, как лавина пошла, отпускает. А запахи эти, блин, они не уходят. Они, знаете, они как растворяются в вашей составляющей, запахи ваших рук, запахи вашей кожи. Вот химия ваша действует на это все. И сам запах перерождается, он становится другим. Буржуинский. Таких запахов я у нас в стране-то точно не видел. Молодцы, молодцы, ребята. И на лице его уже нет. Все. Вещь, однозначно вещь. Его можно рекомендовать на каждый день, и сноса ему не будет. То есть, понимаете, он вот лично для меня он никогда не надоест. Единственное ограничение может быть, если вы любитель после бритья наносить свою туалетную воду. Вот тогда да. Тогда вам нужно подумать, потому что пускай запах и не вырви глаз, и не такой уж сильнющий, но тем не менее он будет оставаться, и с вашим автошейвом-то хз, может там будет конфрактовать, не будет. Если они сольются вместе и симфонию вам дадут, фу, так вы счастливчик, а ну как начнут друг друге подножки ставить, и все пропало. Поэтому если вы... Ой, да его заразу по-всякому, и из флакона, и на руках, и на себе, по-всякому вкусно. Терпкость такая, знаете, прям такая какая-то горчично-пряная такая, вот с этими эдельвейсами, со свежестью, вот. Вещь, однозначно вещь. Веледа. Вот блин. Если когда-нибудь, может быть, в другой жизни увидите это видео, ребята, огромное вам Данки Шойн, Рахмат Мерси и Салам Алейкум, Плезюр, там вот все, что вот все вам. Молодцы, ребята. Прям вообще молодцы, хорошо, вешайте. Так, Формула Т. После этого автошейва даже Формула Т по-другому начинает восприниматься. Так, знаете, как-то больно, импозантно, так, что-то такое вот есть. Первый раз, когда я прочел, что это мыло назвали Формула Т в честь американского Форда Т, который был народной моделью, думаю, ну все там примазывается, то все там, знаете, как на волне популярности прокатиться, ну кто же не знает Форд Т. Ну, любой Обама знает, любой там американец, там, скажи Форд Т, знаю, это вот Кока-Кола. Ну, шучу. Думал, они в этих целях все это сделали, а нет, ребята. На самом деле, вот смотрите, Форд Т, популярная модель, называют Формула Т. Примазка к популярности. Откуда? В каком месте? Мыло-то классное. Пенообразование 5, экономичность 5, послебритвенное состояние на лице 5, запах хороший. Тем более запах там несколько, в Формуле Т выбираете какой не хочу, любой. Цена, может быть цену какую-то вот такую замазали, там на фоне популярности, там, ща мы это бабос-то косанем. Ребят, $15 за банку. Но это ни много, ни мало. В принципе-то и цена нормальная, так-то разобраться. С учетом того, что я сегодня узнал, этого мыла хватит на ой-буй сколько. Я очень сильно удивлюсь, если вы вот такую баночку сможете вымазать за год. Маловероятно.
Навряд ли. Даже если вы одного будете этим мылом пользоваться, что тоже маловероятно, навряд ли вы за год-то сможете ее уговорить. Молодцы, молодцы, хорошее мыло. Сашке спасибо за то, что дал возможность вам это показать. И, ну, в принципе, формула от этого у нас уже была. Это просто другой запах, барбаршап. И вешать, мне понравилось, хорошая штука. Если где-то как-то какой-то Акадии, где-то что-то будете покупать, увидите формулу Т и подумаете, блин, брать, не брать. Ребят, если у вас нет каких-то личных противопоказаний, типа там жировое вам не заходит или еще что-то, ребята, вполне, или вдруг религия вам не позволяет жировым пользоваться, мало ли, всякое бывает, можно брать. За качество не беспокойтесь, здесь все в порядке, здесь все хорошо, вещь однозначно. Станочек 43C, 43C, да, или кто-то у нас? Ну да, 43C. Ребята, это стандартная голова, закрытая голова от Меркуров, но лишь с одним обременением. Это не тройной станок, это двухсоставной станок, плюс еще ручка. Все вместе вытягивает на 150 грамм. А кроме как ручки и весе, все, отличий других от закрытой головы нет никаких. Так стоит ли его брать? Ребята, только тем, кто любит что-то тяжеленькое. Здоровым дядькам, пускай даже и маленьким, но со своим самомнением. Я не считаю себя ни здоровым, ни маленьким. Я, наверное, больше средненький. Рост 178, вес 77, сутулый, носастый. Ну, короче, обыкновенный, что говорить. Так вот, ребята, при всей моей любви к тяжелым станкам, я бы, пожалуй, себе такой не взял, потому что для меня слишком. Вот благодаря этому станку, за что опасной бритве РФ огромное спасибо, я понял, что мой предел это 120 грамм. Ну там 125 может быть. Я не хочу сказать, что у меня рука отвалилась все это тягать. Нет. Слава богу, гантели-то еще не бросил, еще поднимаю. Но все-таки в процессе бритья нет, да и ловил себя на мысли, что, о, блин, тяжеленький. Не в том смысле, что я превозмогал себя, нет. Когда сверху вниз все в порядке, все хорошо, так тоже здорово. А вот когда снизу вверх пошел, тут уже, блин, вот не обременяет, нет, руку не тянет. Но все-таки вот та грань комфорта, к которой я привык, она была превышена. И какую-то категоричность я бы здесь не стал бы допускать, потому что если бы, допустим, на самом деле я любил тяжеленькое, прошло бы время там 1, 2, 3, 4, 5 бритьев, 5 сеансов бритья, и я бы привык. Куда бы я нахрен делся с подводной лодки? Конечно бы привык. Но вся фишка в том, что у меня нет такой самоцели, что у меня есть, слава богу, чем бриться, и привыкать я не собираюсь. Вот только из-за этого я говорю, что мой предел 120-125, потому что именно в этом пределе 120-125 лежат те станки, к которым я привык, которые я люблю. Это Rockwell, это Прогресс, ну и же с ними. Так что вот хорошая, зачетная, но для людей, которым нужно тяжеленькое. А всего остального, если, допустим, вам нужно тяжеленькое, можете не опасаться, потому что в руке сидит как влитой, сбалансированный, какого-то дисбаланса в руке не вызывает, цепкий, какая бы у вас рука ни была, в мыле, в пене, мокрая, драная, сраная, пофигу. Он все равно никуда не денется. Несмотря на то, что здесь все блестит, ребята, не заблуждайтесь. Это не какая-то там полированная штука, она какая-то сатинированная. И на уровне пальпации, вот так вот, она будет залипать. А если уж вы еще и камешком пальцы цепанете, так он вообще приклеится нафиг, никуда не денется. Без камешка-то сидит хорошо, а с камешком вообще будет литой. За счет формы, только сатинированная, нет, за счет формы тоже хорошо, потому что он у вас вот так по параболе, хоп, цепляется и сидит хорошо, здорово, удобно. Вещь хорошая штука. Станок. Помазок. Не один, и не два, и не три раза эти помазки были у нас на обзоре. Хочу лишь еще раз подтвердить, что эти помазки, эти узлы от мужского материка лично в моих глазах заслужили не зря славу, потому что в них есть то, чего я не встречал в других помазках от барсуков, ну в смысле барсуках. Здесь какой-то такой интересный, удивительный баланс получился, что лично я свое счастье нашел в этих узлах. Это не говорит, что они всем будут заходить. Это не говорит о том, что все их должны и обязаны просто любить. Я лишь говорю то, что хочу сказать. Мое имхо, каштанка нашла хозяина. Вот.
это вот пока лучше этих барсуков я не встречал. Несмотря на то, что есть дороже, несмотря на то, что не только есть, но и пробовал дороже. Вполне себе прилично барсуков, которые стоят в 2-3 раза дороже, но я не считаю их лучше, чем вот эти вот. Потому что здесь не только цена, потому что здесь размер узла, плотность узла, форма узла и, собственно, само изготовление. Вы посмотрите, что в этом узле особенного? Да ничего, вообще ничего, совсем. Диаметр 25, да их мало ли, да их навалом. Винт, пропеллер, да их полно, их полно. А вот как-то набили так по плотности, а вот как-то сделали так, а вот как-то вот так вот на такую глубину в ручку-то посадили. Потому что вы возьмите два одинаковых узла, усадите их в ручку на разную глубину, и это будет два разных помазка. Несмотря на то, что перед этим они были совершенно одинаковые. А вот разная глубина в ручке уже будет сказываться на самой кисточке. И две разных кисточки на выходе-то вы и получите. Вот я об этом. О том, что мужской материк разработал какую-то свою вот такую вот фэншуйную, которая для меня фэншуйная методу, которая вот это вот все делает так, что мне по кайфу. А то, что вот эти все ручки отличаются, ну, ребят, да, это несомненно плюс. Потому что ручки в люксовом исполнении, вот как дубовая, например, там или вот из этих искусственных материалов, которые как прям янтарь, ёпрст, да, нигде, ни в какой другой стране вы их не встретите, но тем не менее это всего лишь украшательство. А основная мне фишка, кажется, зарылась и покопалась вот здесь вот. Вот этим в первую очередь эти помазки меня подкупают, а не своими ручками. А ручки, ну ручки это приятный бонус и достойное оформление достойного узла, я бы так сказал. Что же касается ручек, дубовая, конкретно вот эта. Ребят, хороша, но в моих глазах не победила те, которые я пробовал раньше. Не победила чем? Она легче. Мне тяжеленькая, сука, подавай. Что-нибудь такое. Плюс ко всему, это у меня там что-то домашние бурагозят. Плюс ко всему, мне она показалась чуточку более скользкой, чем, допустим, вот... Так, ты где у меня, красавчик? Чем вот это. Это у меня сидело более надежно, более продуктивно. Все это достаточно имхово, и нужно все фильтровать, слушать и фильтровать. Конкретно к этой ручке у меня вот отношение такое. Да, хороша, да, красиво. Форма просто вообще эргономичная, обалденная. Но для меня чуточку скользкая и легкая. Вот, пожалуй, что и все. А в общем и целом 5. И я очень рад, что эти помазки будут участвовать в розыгрыше, потому что это еще одна вещь, за которую мне будет не стыдно отдать, и я буду чувствовать себя спокойно. Потому что, скажем так, вот такой вот лот стоимостью 300 рублей, ну, не стыдно, просто не стыдно. Все, ребят, давайте следующее что-нибудь. Чаша. Функционально, удобно, хороша, держать удобно, продуктивность по пене тоже прекрасно, тоже все хорошо, тоже все нормально. Не совсем я понимаю, что ты, блин, ну не буду, так, а вот так вот. Не, ну что вы хотите? То ли какой-то там фунфырик из Альпов, то ли питерский хрусталь. Не знаю, в какой ноте это звучит, но у нас на канале полно людей, которые в этой грамоте разбираются куда лучше и круче, чем я. Но вот с моей точки зрения, это понты. Ну, то есть, фарфоровая чаша. Ну а с другой стороны, наверняка же есть люди, которым будет приятно осознавать, что даже чаша для бритья у них фарфоровая. Ну, я не знаю, какими такими вот свойствами обладает фарфор, которые должны были бы, ну, допустим, переплюнуть простую керамику. Вот для меня, я могу чай пить из простого стеклянного стакана, могу из фарфоровой. Но вот это вот, знаете, вот там вот двумя пальчиками, там, вот это вот, я вот не понимаю. Вот еще вот так вот надо сделать, да? То есть вот, ну, а есть люди, которые без всякого вот так вот просто берут фарфоровую чашку и получают от этого удовольствие. Ну, вот вероятно для них. Но, ребята, все равно приятно.
Мы же с вами бокал шампанского берем, допустим, вот бамс, а он звенит. Ну вот что-то в этом есть. Хрусталь, да, хорошо. Мы же просто со стаканов не пьем. Может быть, вот в этом как-то фэншуй порылся. Но чаша классная, чаша зачетная. И сознание того, что это фарфор, практической какой-то составляющей я в этом не вижу. Но вот этой вот составляющей даже для меня что-то есть. Вот как-то вот так. Я не знаю, может быть, спутанно объяснил, но в любом случае прикольно, что есть такие чаши из фарфора, и я очень рад, что я могу вам это показать. Вот как-то так. А сама чаша 5. Что тут говорить 5? И тем более, насколько я знаю, она стоит 3 копейки. Поэтому вещь. Так, автошейф. Да, был на обзоре, да, рассказывали о нем уже пару-тройку раз. Но, пожалуй, мне остается ничего другого, как просто повторить. Это зачетный, хороший, практически для любых типов кожи автошейф, который вложенное в него оправдает, тем более, что вкладывать вам придется не так уж и много. Там, по-моему, что-то где-то от 600 до 800 рублей. Ну, то есть так относительно, знаете, так и вроде бы и нормально, вроде бы и посередине. С кожей разбирается вот так, на раз-два. После того, как разберется, у вас вообще на коже ничего не остается. Вообще, совсем. Кожу не сушит. Все нормально, все хорошо. Пленок никаких после себя, испарин вот этих вот противных под носом тоже нет. А что еще? А пахнет. Пахнет, запах — это отдельная тема. Это... Ну, сука, пахнет. Ну, пахнет. Ну, короче, я вот закрыл от греха подальше. А то сейчас опять Остапа понесет, и еще на полчаса с этим запахом будем разбираться. Вот, ребята, пожалуй, что и все. Для тех, кто спрашивает за розыгрыш, постараюсь завтра, послезавтра все уже как-то конкретизировать. Уж на этой неделе это точно. Поэтому просто чуточку наберитесь терпения. Ну и добра, счастья, радости. Берегите себя, берегите своих близких. Дай вам Бог здоровья. Ну и мира вашему дому, где бы вы ни жили. До новых встреч. С вами был я, Вадим. Пока-пока.